Осторожно окрашена. полуфинал, серьезная игра такая. Решили позвать серьезных людей. Позвонил Володе Кличко. Говорю, Володь, ну, подъедешь? Он говорит, конечно, подъеду. Мне же интересно узнать, откуда ты взял мой номер телефона. Ну, я мобилу выбросил. Взял мамин и позвонил Поветкину. Он не взял. Позвонил еще раз, говорю, Саша, бери, Саша, возьми, Саша, возьми. Не взял. Позвонил Олегу Блохину, говорю, Олег Владимирович, ну вы сейчас как бы вроде не работаете. Кто не работает? Кто не работает? Кто не работает, тот ест, вот возьми беляш. Спасибо. Спасибо, на зал не заходит. Ну тогда анекдот. Встречается Вайнрук, трудовик и я. <соединяющие> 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 Олег Владимирович, скажите нам что-нибудь такое, после чего мы сразу выиграем. Ну, значит, смотри. Нет! Не слушайте этого человека. Я Ахиллес. И именно он мне посоветовал побольше работать пяткой. А я капитан Титаника, и он сказал мне двигаться тупо прямо. А я Джон Кеннеди, и именно он сказал мне побольше открываться. А я Игорь Суркис. И что? Этот человек сказал мне, что он тренер. Я ему сейчас скажу. Олег Владимирович, ну скажите хоть что-нибудь. Ну, будем разбираться. Команда, которая осторожно крашена, сейчас разберемся, как... Дорогие друзья, первый случай, который мы сейчас покажем, произошел на вокзале. Ой, опоздали. А сейчас нетипичный случай под роддомом. Кто? Мальчик! Кто? И девочка! От кого? Следующий случай произошел на улице, а сейчас давайте посмотрим его в замедленном повторе. Давайте посмотрим, как Брежнев работает на фейс-контроле в клубе. Вы проходите. А сейчас представьте, Константин Стогни, ведущий телепередачи «Надзвучай, не рассказывает сказку на ночь своему сыну. Все, синок, спи. Таточка, розкажи мені, будь ласка, казку. Яку? Ну, якусь хорошу. Батьки не догледіли. Безхатченко, в повному розквіті сил залізав вікно до малюка і вимагав солодощі. Тату, тату, мені страшно. Під кандагаром було страшніше. Біла смерть. Цукрові буряк на Сумщині ледь не затяг під землю цілу родину. В тому числі дідуся, бабусю, внучку, жучку. Там мені все одно страшно! Ти ще не посилів. чарки до бологарки красуня відпускала в бар свого чоловіка та не знала, що додому повернеться чудовеся. Сыночек, тебе взял и работу брат. Друзья, вы наверняка знаете, что в каждом классе был такой ученик, который реально жил уличной жизнью. Короче, выхожу я со школы, понял, за угол захожу, а там рыжий стоит сигареты, я такой понял, говорит, малый, малый, будешь курить, курить. <пирает> Да я такой понял, подхожу, такой, а там сивый с пивом стоит, говорит, малый, малый, будешь пива спить, малый, понял, говорит, такой, а ты что? Три глотка, три, три глотка. И тут мент подходит, такой, мол, что мы тут делаем? Я пацаны такой, вахлина, давай, давай забиваю, я такой я с девять отправляю его просто. Короче, сказали, вырастешь, приходи к нам. Куда? В банду? В молодые регионы. Дорогие друзья, скоро Украина станет ассоциированным членом ЕС. И как один из пунктов этого договора подразумевается легализация однополих браков. И как бы это прокоментувало великий Кабзай, Я умру, то поховате мене на могилі, Серед степу широкого, щоб я цього не бачил. Команда КВН осторожно окрашена за традиционные ценности.